Итак, это экстремальный поход. Мы выбрались в Пургу. Яни, что ты по этому поводу думаешь? Ну, это классно вообще. Мы только что начали идти. Дорогу мы знаем, куда идти. Мы идем на вышку. Вышка охотничья, не туристическая. Погода самое главное классная. Это бензин наш. Заправить приехали. Ты в курсе, что нам обратно идти против ветра? Ну, нет, тут вроде, да? Нам, оказывается, в спину он дул все время. Точно? Мы когда подходили сюда, мы нашли свежие следы, не знаю, лось какой-то, там, парнокопытное, достаточно крупное, не отсюда. И следы совсем-совсем свежие. Яниш! Я тебя уже не вижу. 4 или 5 часов шли по лесу. Дай-ка я протру. А то ж тебя нифига не видно. И меня тоже. И мне в очках тоже ничего не видно. Не бойся, без очков тоже ничего не видно. Вообще никак не видно. Вот уже до машины дошли, сейчас занесенная снегом. Поедем.